Всем привет! Продолжаю процесс сборки ГБЦ Passat B3 1.9 турбодизель ААЗ двигатель, и хочу немного сегодня рассказать про гидрокомпенсатор. Сразу скажу, у меня все гидрики пойдут под замену, так как у меня 7 неисправных, один исправный. Но я купил комплект, вот такие вот иновские, итальянские, ходят нормально. Ну не суть. Что такое гидрокомпенсатор? Тут само название за себя говорит. Гидрокомпенсатор компенсирует зазор между распредвалом и клапаном за счет подаваемого под давлением масла в двигатель. Еще он тут как устроен компенсатор. Все тоже просто. Корпус, толкатель, за толкателем стоит пружина и плунжер, либо поршень, там как кому удобно. Что хочу рассказать, показать, как проверить банально можно, там, у кого мало опыта, так же как я начинал, тоже ничего не понимал. Собственно, как работает компенсатор. Например, у нас кулачок не давит на компенсатор, то есть компенсатор находится в свободном положении. Также освобождается внутри, как я и говорил, уже пружина с поршеньком. И открывается полость для вот этого подаваемого масла, он через то отверстие. И компенсатор, так как у нас двигатели постоянное давление, компенсатор набрал необходимый объем масла и тем самым выбрал вот этот зазор между распредвалом и клапаном. Принцип работы очень простой, но они бывают разных видов, есть там как такие, как солдатики или грибочки, там на них называют, там по-разному, но в данном случае поговорим про эти. Сейчас банально как проверить, исправный компенсатор или нет. Но тут уже как кто хочет. Может кто-то и снять распредвал, поменять все. У кого там скилл нормальный или опыт, кто может взять стетоскоп или сухую палку, просто послушать каждый компенсатор, там выявить неисправный. Так говорю еще раз, у кого опыта много. В моем случае у меня все просто, у меня все разобрано, так как я меняю прокладку ГБЦ, притирал клапана, то есть я снимал распредвал, все компенсаторы пересмотрел, и у меня 7 компенсаторов просто перепускают между собой, они продавливаются, то есть у меня за счет большого пробега, то есть уже вымотали свой ресурс, у меня износился внутри поршенек, и он там ничего не держит. То есть он набрал нужное количество масла и тут же его выплюнул. То есть ничего не компенсирует, никакого зазора, и клапана у меня открывались ненужным образом, недолжным образом. Так что сейчас просто покажу банально, как проверить, например, когда у вас все стоит, все собрано, у вас нету ни стетоскопа, ни сухой палки, ничего. Нам банально просто надо будет только скинуть крышку клапанов и все. И провернуть распредвал так, чтобы у нас кулачок не давил на компенсатор. Сразу скажу, у меня здесь неисправный, здесь исправный. На примере этих покажу просто, как банально проверить. Освободили, повернули коленвал, чтобы кулачок смотрел вверх. И нажимаем. Здесь у меня нажимается компенсатор. Тут отвернули. Рядом этот исправный, он не нажимается. Сейчас покажу, как это будет выглядеть на снятом компенсаторе, на распредвале. Он продавливается, то есть он у меня ничего не держит. Здесь стоит мертв. Можно также взять чем-нибудь, молотком, понажимать. Видно сразу, что где исправный, где неисправный. Если будете говорить, что у меня тут масло стекло, мои 2 компенсатора, опущенные в масло. Они тупо там просто перепускают масло, ничего набирают, ничего не держат. Была еще такая ситуация, пришел, товарищ у меня работает дальнобоем, у него машина простояла 1,5 месяца, он был в рейсе, завел, говорит, начал люто колотить компенсаторы, и бах, все пропало. То есть, он приехал ко мне, мы пообщались с ним, то есть в дальнейшем процессе эксплуатации никаких посторонних звуков, он не слышал, говорит, все нормально, все тихо работает. Но за 1,5 месяца у него масло из-за естественных зазоров здесь просто стекло. И когда он завел двигатель, компенсаторы оказались, что они пустые, без масла. И то есть это стучал внутри этот поршенек или плунжер там.
Вот, когда давление все пошло, компенсатор набрал необходимый объем масла, все, звуки пропали. То есть ему переживать не было нечего, все у него исправно. Но когда, например, двигатель холодный и в процессе эксплуатации, в процессе нагрева, то есть на холодный двигатель у нас никаких звуков нету, в процессе эксплуатации нагрева двигателя появляется вот это цоканье, это уже стоит повод задуматься над проверкой компенсаторов, то есть есть уже где-то неисправный компенсатор. Но честно скажу, если, например, один компенсатор, два компенсатора, там неисправные, остальные нормальные, то есть, ну, пока нету смысла задуматься о замене компенсатора, так они еще походят, там ничего не случится. Когда уже там 5 компенсаторов, либо уже стоит поменять все 8, если, ну, 8-клапанный двигатель. Хотя там, блин, даже сейчас такими ценами накладно, но все равно лучше поменять. И вот. Еще у нас такой был спорный вопрос по поводу прокачивать компенсаторы или нет перед моментом установки. Честно, я скажу, что я не прокачиваю их вообще, просто мажу маслом компенсаторы, распредвал, все постели, зажимаю и ставлю. Все прокачается естественным образом. У нас были такой, ну, не мой опыт, но я как бы тоже общался с этими людьми. У них был бензиновый двигатель 2-литровый. Они накачали по максимуму компенсаторы, поставили, зажали распредвал, ГРМ накинули по ключу, а машина не заводится. Тягали тут на шнурке, думали, ошиблись с зажиганием, все метки перепроверили, все у них круто, четко пляшет. Но оказалось, что у них, когда они накачали по максимуму компенсаторы, поставили распредвал, у них несколько клапанов было открыто, то есть не было компрессии. И им пришлось снять распредвал, разрядить все компенсаторы. Тогда они поставили разряженные компенсаторы, собрали, и автомобиль завелся без проблем. Но говорят, что, например, если у этих дизелей, в этих двигателях перекачать компенсатор чересчур, типа будет открыт клапан и может загнуть клапана. Ну, как бы я слышал такое, но встречать в практике как бы я еще не встречал. Так что вот такие вот банальные вещи про гидрики, что короткий такой видос. Так что вот проверяйте, смотрите свои гидрики, может кому-то был полезный видос. Так что всем удачи!